Ты когда-нибудь видел смеситель в виде квадрата, из которого вытаскивается лейка? Честно сказать, страшно интересная вещь и непонятно, как она работает. Нам тут подошли, дали подсказку, говорят: ребят, вы просто ничего не понимаете, это итальянец, он встроенный, и у него просто не хватает еще дополнительного модуля, который будет регулировать температуру воды. Если что, у них там в линейке Сен, все квадратное, и аксессуары, и смесители. Посмотрите, ради интереса. Но не спрашивайте, сколько стоит, никто не знает. Я не знаю.